Настенька, привет! Я так рада тебя видеть! Давай поиграем! Я не против! Давай поиграем в считалочку! Раз, два, три, четыре, пять! Будем пальчики считать! Крепкие, дружные, все такие нужны! На другой руке опять! Раз, два, три, четыре, пять! Пальчики быстрые, хоть не очень чистые! Умничка! Спасибо! Все так говорят! А ты любишь сказки? Я очень люблю слушать и читать их. Хочешь послушать сказку «Теремок»? Да! Стоит в поле теремок. Бежит мимо мышка-нарушка. Увидела теремок, остановилась и спрашивает. Терем, теремок, кто в тереме живет? Никто не отзывается. Вошла мышка в теремок и стала там жить. Прискакала к терему лягушка с бакушка и спрашивает. Терем, теремок, кто в тереме живет? Я мышка-нарушка, а ты кто? А я лягушка с бакушка. Иди-ка, Мишель. Лягушка прыгнула в теремок, стали они вдвоем жить. Бежит мимо зайчик-побегайчик, остановился и спрашивает. Терем, теремок, кто в тереме живет? Я мышка-нарушка, а я лягушка с бакушка. А ты кто? А я зайчик-побегайчик. Иди к нам жить. Зайчиков в теремок. Стали они втроем жить. Идет мимо лисичка-сестричка. Постучала в окошко и спрашивает. Терем-теремок, кто в тереме живет? Я мышка-нарушка, я лягушка-плакушка. Я зайчик-побегайчик. А ты кто? А я лисичка-сестричка. Иди к нам жить. Забралась лисичка в теремок. Стали они вчетвером жить. Прибежал волчок серый бочок, заглянул в дверь и спрашивает. Терем-теремок, кто в тереме живет? Я мышка-нарушка, я лягушка-плакушка, я зайчик-побегайчик, я лисичка-сестричка. А ты кто? А я волчок серый бочок. Иди к нам жить. Волк влез в теремок, стали они впятером жить. Вот они в тереме живут, песни поют. Вдруг идет медведь косолапый. Увидел медведь теремок, услыхал песню, остановился и заревел во всю мощь. Терем, теремок, кто в тереме живет? Я мышка-нарушка, я лягушка-квакушка, я зайчик-побегайчик, я лисичка-сестричка, я волчок-серый-бочок, а ты кто? А я медведь косолапый. Иди к нам жить. Медведь и полез в теремок. Лес, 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 никак не мог влезть и говорит. А я лучше у вас на крыше буду жить. Да ты нас раздавишь. Нет, не раздавлю. Ну так полезай. Влез медведь на крышу и только уселся. Бах! Развалился теремок. Затрещал теремок, упал на бок и весь развалился. Еле-еле успели из него выскочить. Мышка-нарушка, лягушка-квакушка, зайчик-побегайчик, лисичка-сестричка, волчок-серый-бочок. Все целые невредимы. Принялись они бревна носить, доски мерить, новый теремок строить. Лучше прежнего выстроили. Умница! Спасибо! А кем ты хочешь стать? Я хочу стать ветеринаром, потому что он лечит всех животных. И всегда сможет точно сказать, чем заболела кошка, собака или другие животные. А тебе нравится эта профессия? Да. Чтобы быть ветеринаром, надо очень любить животных. А пойдем в зоопарк? Пойдем. Мы сможем покормить обезьяну бананами. Здорово. Здесь так шумно. Я ничего не слышу. Ты любишь мультфильмы? Очень люблю мультфильмы. Они все такие разные и очень интересные. Ты знаешь загадки? Нет. А ты знаешь? Да. Вот здорово. Расскажи стишок. Заболела эта книжка, и взорвал ее братишка. Я больную пожалею, я возьму ее и склею. Тебе понравилось? Да, давай еще. Петушок, петушок, золотой гребешок. Масляная голубушка, шелковая бородушка. Что ты рано встаешь?
Да. Спасибо. Сделаем зарядку? Да, конечно. Итак, мы начинаем зарядку. Раз, подняться, потянуться. Два, нагнуться, разогнуться. Три, в ладоши три хлопка, головой три кивка. На четыре, руки шире. Пять, руками помахать. Шесть, на место тихо сесть. Ну как, тебе понравилось? Да. Давай поиграем. Я не против. Давай поиграем в считалочку. Раз, два, три, четыре, пять. Вышел зайчик погулять. Вдруг охотник выбегает, прямо в зайчика стреляет. Пинс-пав, ой-ой-ой, умирает зайка мой. Здорово. Но пора спать. Ты устала? Да. Хочешь послушать колыбельную? Да. Ты, младенец мой прекрасный, баюшки бою, тихо смотрит месяц ясный в колыбель твою. Стану сказывать я сказки, песенку спою. Ты стремись, закрывши глазки, баюшки бою. До свидания. Большое тебе спасибо. Сегодня мы так весело провели время. До встречи.